классные вещи ты сейчас сказала, прям зафиксировал. Я ощущаю спокойствие, мне хорошо внутри, радостно, я ощущаю себя счастливой и целостной. Вот сейчас, в данный момент времени, прям вот зафиксируй, хоть мы ведем запись консультации, ты сможешь пересматривать это, потом записывать, но прям зафиксируй на уровне тела, это и есть ты настоящий, это и есть твоя природа. Вот все то, о чем ты сейчас проговорила.